Что, ну не друзья, нашу пресс-конференцию. Настрой, конечно, у нас не душе хороший, постоит навпаки. Вот. ну и за традиционно, правда, давайте резюме на домой для остей. Резюме как сегодняшнего дня. А, Сегодня играли с хорошей командой, обыграли первый победы на сезоне. Как всегда тяжелый будет сезон. Вот. Ребята хорошо играли, молодцы. Владимир Гороч, я не говорю, что в принципе я предупреждал всех и людей, которые как бы, занимались, я как бы, занимаюсь у нас футболом, потому что до игры уже начали у нас быть слабые для нас, соперники, сильные. Еще, я, еще раз говорю, я хочу просто уже, потому что я, я не говорю за результаты, я просто про все. Потому что как бы 32, как мы вторую да? больше. На сегодняшний день пусть каждый из нас, и я, и люди, которые занимаются футболом, пусть скажут, что сделано для футбольного клуба Украины. На сегодняшний день, еще раз говорю, футбольный клуб Украина даже не имеет поля, где тренироваться. Постоянно где-то мы ищем, что то и команда догоняет с поля, потому что нет было то Еще раз говорю, в первой лиге с такой инфраструктурой, как у нас, делать нечего. А по, по игре я говорил до этого игры, потому что да, я видел картинку, дерево да. с лучшая команда что Я не понимал, почему у них нет так, так мало очей. Ну что еще раз, к чему мы идем, вот я, я уже как бы видел как бы направление, что тренер есть тренерская рука. А по, по игре хочу сказать ну, грубейшие ошибки в обороне, которые еще они как уже идут цепью. Просто перечеркнули в суд работы, которая была сделана. сделана. И <связано> еще хочу подчеркнуть, что сегодня, сегодня очень хочется сыграть. У меня сегодня ничем не делал. Просто доказал свою роль и свой уровень своего класса. Спасибо. Замотание было сказано.